Всем привет! Сегодня будем собирать простой ровный потолок в комнате. На потолке имеются провода, коробки и трубы кондиционера. Поэтому мы опускаемся по уровню так, чтобы профиля направляющие прошли бы ниже труб. Выставляем лазер и ставим отметки по углам комнаты. Через эти отметки отбиваем линии малярным шнуром. По этим линиям прикручиваем направляющие профиля УД или по-русски ПН, профиль направляющий. Здесь у нас везде гипсокартон, поэтому прикручиваемся саморезами для гипсокартона. На вот этих коробах есть вертикальные профиля. Видно по саморезам. Вот здесь, вот тут они есть, вот тут, вот тут, вот тут. То есть вот в эти места мы вкручиваемся саморезами сквозь направляющий профиль в силовой профиль, который является вертикальной, закладной, вот здесь. Итак, направляющие профиля мы прикрутили. Там, где у нас однослойная обшивка, простыми 25-ми саморезами. А там, где обшивка стены двухслойная, то использовали 35-е саморезы. Теперь нужно сделать разметку для основных профилей, потолочных. Тут мы будем, наверное, учитывать и расположение светильников, потому что нужно вытаскивать провода. Сделаем так, чтобы это было удобно. Первый профиль поставим со стороны камина, отсюда на 40. И уже от него пойдем дальше, тоже с шагом 40 сантиметров. Скорее всего, листы будут стыковаться здесь, потому что удобно одну полоску натянуть на сразу 3 провода, а дальше пойти уже целым листом, в котором уже останется только один выход. И следующим один выход. В общем, делаем разметку с того конца, где у нас коробка. Итак, разметку мы сделали, вот слева направо, установили силовые профиля, это CD-шки, которые по-русски называются ПП, профиль потолочный. Теперь нужно сделать разметку для подвесов. Подвесы должны стоять на одной линии и на равномерном расстоянии по профилю. У нас здесь как раз помещается хорошо 2 ряда подвесов. Чтобы линия сохранилась и была видная, мы можем отбить линию прямо по профилю малярным шнуром. Закручиваем саморез, надеваем на него петельку и протягиваем нить до другого конца потолка, до другой стороны. Теперь по этим отметкам мы знаем, где стоят подвесы, где они будут стоять. Подвесы можно закрепить по-разному. Можно засверлить их до установки профилей, но тогда нужно сделать и разметку тоже заранее. Причем после этого уже двигать профиля означает пересверливать и подвесы. Поэтому мы подвесы ставим уже по факту, по профилю. Для этого есть 2 способа. Один установить целый подвес, а другой располовинить его. И тот, и другой способ взаимозаменяемые. Все подвесы мы уже засверлили, кроме одного.
Вот на нем мы покажем, как сверлить отверстие, если профиль уже стоит. Для начала делаем разметку. Ну, в первом варианте это располовиненный подвес. Вот такой. Мы его режем пополам и сгибаем уголком. Вот это карандашная отметка. То есть мы его вот так прислоняем и отмечаем карандашом. То же самое с другой стороны. Здесь вообще никаких проблем нет. То есть сверлится обычным сверлом, но не коротким, а на 160 мм длиной. Вот. И сверло проходит мимо профиля. Вот так вот. Второй вариант. Когда подвес целый. Вот он. Тоже нужно его разметить, то есть установить по центру профиля, сделать отметки в отверстиях. А отверстия мы используем внутренние силовые, вот эти. Вот они отметки. Но они уже получаются за краем профиля внутри. В принципе, можно засверлиться с тем же сверлом на 160 мм. Но только под наклоном. Вот так. С одной стороны и под наклоном с другой. Но чтобы эти отверстия внутри в бетоне не встретились, то их нужно разбегать. Не просто сверлить напротив друг друга, а в стороны. Одно к себе, а второе под наклоном от себя. Тогда они разойдутся. Чтобы уменьшить наклон, можно использовать не среднее сверло на 160 мм, а более длинное. Например, можно использовать сверло на 210 мм. То есть с ним можно делать небольшой наклон, а более прямой. То есть подвести его к бортику профиля. Вот так. Ну и засверливаем. Внимание, сейчас будет громко. Сейчас можно или прикрутить подвес за одно отверстие и потом засверлить второе, или сразу пройти второе отверстие. Вставляем в подвес дюбеля, вот так, и заводим их в отверстие. Все, можно прикручивать. Для того, чтобы прикручивать дюбеля, которые уходят под профиль, тоже нужна длинная бита. Ну, не длинная или средняя какая-нибудь. Сгибаем подвес вниз. Вот, собственно, и все. То есть даже с целым подвесом никаких особых проблем нет. Но половинчатый устанавливать еще проще. Потому что сверлятся они вообще мимо профиля. Устанавливаются также просто. Готово.
Этот нам не нужен. Мы используем все подвесы одинаковые, так, чтобы они были по одной линии. Теперь надо все профиля выровнять в одну плоскость на этих подвесах. Для этого будем использовать способ, который дает самую идеальную плоскость, а конкретно полимедную нить. Нужно натянуть ее под профилем примерно в 5 сантиметрах от подвесов, поперек профилей. Для этого нужно закрутить 2 самореза в направляющие профиля, которые идут по стене. Вот. Это саморез по металлу. И он закручивается не до конца, а с зазором где-то в миллиметр от профиля. За эту шляпку цепляем петельку. И затягиваем ее. Зажимать саморез не надо. Он порежет своей резьбой нить. Такой же саморез закручиваем на другой стороне потолка. Вот здесь у нас такой же саморез, тоже недокрученный на миллиметр. Теперь нужно через него натянуть нить. Каким образом? Натягиваем 2 руками и перекидываем через вот эту шляпку пару раз. И потом перемещаем нить наверх и через выступающую часть резьбы здесь тоже делаем пару оборотов. И отпускаем ее. Натягивать нужно сильно, чтобы нить аж звенела, как струна. Примерно вот так. Сама она не разматывается, и зажимать ее не надо. То есть она остается целой. И можно ее многократно применять. Один и тот же кусок. То есть вот этого мотка нам реально хватит, наверное, лет на 200. Так, следующий момент. Вот расстояние, на котором нить проходит от подвеса. В общем, чем ближе, тем лучше. Но она не должна мешать рукам. То есть 5 сантиметров, 4-5 достаточно. Как видите, сама нить ничего не выравнивает, потому что она поддается давлению. Нужно ее от этого давления освободить. Нужно все профиля поднять вверх. Вот так. Для этого можно использовать 25-е саморезы для гипсокартона. Их не надо никуда вкручивать, их нужно вставлять в отверстие, которое имеет подвес. То есть поднимаем профиль и вставляем саморезы в отверстие. Вот так. Чтобы был большой такой очевидный, видимый зазор. Первый ряд подвесов можно хорошо поднять. А дальше, когда их уже будут держать другие подвесы, то достаточно будет 5 мм, 3-5 мм. То есть вот так проходим по всему ряду профилей и поднимаем их все вверх. То есть освобождаем нить. В общем, подняли все профиля вверх, и нить больше ничего не касается. Теперь можно выравнивать профиля на этих подвесах. Для этого нужно по одному их освобождать и вкручивать саморезы по металлу. Так, освободили. Теперь нужно донышко поднять так, чтобы был равномерный одинаковый зазор слева и справа по профилю.
И в таком положении вкручивать саморезы. Но желательно не через отверстие, а сквозь тело самого подвеса. Для этого хорошо подходят саморезы с буром, потому что остроконечные могут подвес и не пробить. Мы специально включили свет для того, чтобы показать, какой зазор должен быть между нитью и профилем. Это примерно полмиллиметра. То есть касания нет. И большого зазора тоже нет. Почему нить натягивается под профиль, а не сверху над ним? Потому что, во-первых, мы выравниваем ту плоскость, на которую прикручивается гипсокартон. То есть по факту прикручивается сюда, эту плоскость мы и выравниваем. Во-вторых, если натягивать нить сверху профиля, то можно попасть в такую вот неприятную ситуацию, потому что у профилей часто, даже очень качественных, высота полки слева и справа может быть разная. И на моей практике доходило до 1,5 миллиметров. Если вы будете натягивать нить сверху и равнять вверх, то низ у вас будет развернут. И так вот он ступеньками и пойдет на каждом профиле. А со временем железо развернет гипсокартон под себя. И весь потолок пойдет вот такими вот волнами. Причем не между профилями, а именно в том месте, где профиля будут. То есть они вот так-то развернут и все. Ничего с этим не сделаете. Поэтому равняется та плоскость, куда ложится гипс. Хвостики подвеса загибаем вверх, освобождаем следующий подвес, выравниваем его и так дальше до конца. Один ряд есть. Теперь снимаем нить и перекручиваем ее на следующий ряд подвесов. Сейчас вот как раз будет видно, каким образом она была закручена. То есть вот сверху один виток, второй и через шляпку. Вот. Раз и два. Уже соскочило. Хорошо, прекрасно. Не забываем эти саморезы выкручивать, чтобы шляпка не осталась под гипсом. Все, с каркасом закончили полностью. Можно обшивать его гипсокартоном. Первая полоска у нас идет от стены 40 сантиметров, вот здесь. И в ней 3 отверстия для светильников. Светильники у нас накладные, поэтому провода все мы должны вытащить наружу, по той разметке, что есть вот на потолке. Так как провода близко к краю, то мы можем их просто пока перекинуть через профиль, а уже потом сделать отверстие в гипсокартоне и туда их вытащить. Тут полоска узкая, не нужны никакие дополнительные приспособления. Можно чисто для упора вкрутить в стену парочку 35-х саморезов, для того, чтобы лист опереть на них. Для следующего листа нам уже нужно будет приспособление. То есть соберем те планки, которые мы используем для установки листа в одиночку. И провод у нас тоже есть один. Он близко к краю, поэтому мы его также перекинем через профиль и вставим потом. А хотя здесь такой размер, что можно обойтись и обычным упором под один край листа. Ну, в общем, так и зашиваем дальше.
Последний лист прикрутили, провода все вывели и с обшивкой, в принципе, закончили. Тут вот есть интересный момент. Длина вот этого потолка от края до края на полсантиметра больше, чем длина листа. То есть лист у нас 250 сантиметров, а от торца до торца 250,5 сантиметров. Так вот, как сделать так, чтобы были одинаковые зазоры справа и слева, без того, чтобы ходить и смотреть на них? Это можно сделать простыми отметками. Например, этот лист у нас прикручен, а этот мы вставляем после. То есть мы его двигаем в одну сторону, вот так вот, до упора, вот здесь, и делаем отметку через два листа. Потом мы его двигаем в другую сторону, тоже вот до упора, и делаем вторую отметку напротив, вот здесь. Это у нас получается тот диапазон. Потом мы двигаем лист, который еще не прикручен, по центру этих отметок. И так его и саморезим. Так у нас получаются одинаковые зазоры справа и слева. А визуально это видно там, где вы стоите, вот здесь. И не нужно ходить сюда или туда. То есть вот у нас эта отметка в кружочке. И благодаря ей у нас получились одинаковые зазоры по всем торцам. Это такой мини-лайфхак с разметкой. После обшивки у нас будет отделка. То есть швы будут проклеиваться бумагой и шпаклеваться саморезом. По нашей технологии никаких дополнительных слоев шпаклевки на потолке не будет. То есть он заравнивается как есть, под шпатель, и после этого красится. Но для этого надо иметь ровный гипсокартон, что у нас в принципе и есть. На этом всем пока, спасибо за внимание и до новых встреч!